Короче, как-то так. Что за звон в моторе? Ну, не звон, какой-то такой шелест. Обороты больше, шелест чаще. Но если уже большие обороты, тогда он как бы стихает как-то. Что это такое? Что-то, мне кажется, не центральная опора, а что-то в поршневой. Что я там разбирал, понять не смог. Заводится более-менее хорошо. Ну как, особенно когда холодная, когда нагреется чуть-чуть хуже. Вот сейчас, когда так